Здравствуйте, мои дорогие любимые, с вами снова Карина. И сегодня мы с вами сделаем расклад на одну позицию, на вот очень необычной колоде Таро. Здесь 44 карты, это 22 старших аркана, помноженные на 2, то есть в двойном экземпляре. Очень интересная колода, и вот расклад будет кармические отношения. Мы с вами развернуто посмотрим расклад, он будет общий, да, на одну позицию, чтобы вы вообще как-то смогли разобрать, да, вот ситуацию ваших отношений. И я вам так скажу, что вот данный расклад, да, он может не каждому подходить, но если вам подходит, вы это поймете сами сразу же, да. То есть вы почувствуете связь с этим раскладом. Хотите ли вы узнать про ваши отношения с партнером или с партнершей, насколько вот это кармические отношения, есть ли между вами кармическая связь, и как вы связаны на уровне душ, кто вы друг другу. И вот это очень интересно, то, что здесь используется 2 раза, да, по 22 старших аркана. Давайте мы сейчас с вами посмотрим. Колода, кстати, это раритетная и довольно дорогая, я вам так скажу. Она редкая, ее трудно купить. Вот, поэтому вот она, да, вроде бы как кажется детская колода, но это нет, это мистическая колода. Итак, кармические отношения. Ну, начнем мы с чего? Энергетика ваших отношений на данный момент. Видите, карта суд, да? Карта в буквальном смысле показывает возвращение домой. Энергетика ваших отношений на данный момент – это какой-то возврат. Это какое-то возрождение, это улучшение идет или воскрешение отношений. Вот видите, ангел, да, здесь у нас. Ангел как будто бы освещает этот дом. Мужчина и женщина встречают ребенка. Он вернулся. Все, значит, радуется здесь. Все как счастьем озарено. Почему? Потому что сейчас в ваших отношениях идет момент, вот когда высшие силы вмешались в ход этих отношений. И, соответственно, возможно, что либо эти отношения возродятся, либо что-то в них возродится светлое, хорошее, да, добро какое-то, тепло какое-то. Ну, чувство этого человека к вам, солнце, вот видите, солнце, то есть человек любит, у него сильное к вам чувство любви. И, соответственно, карта очень такая светлая, очень хорошая, она показывает, что человек буквально чему-то обрадовался. Вот знаете, вот бывает такое, что ты как будто бы получаешь надежду, получаешь воодушевление, радостные новости, может быть, или всплеск положительных эмоций. Вот именно у вашего человека, которого вы загадали здесь, недавно это произошло. И как будто бы появился оптимизм, вера в будущее по поводу ваших отношений. Да? И вот активировалась эта любовь. Именно активация любви. Его планы на отношения. А вот здесь уже у нас 15-й аркан. Карта показывает все физическое, все земное. Это какие-то телесные, значит, наслаждения, это материальные наслаждения в жизни, то есть связь, во-первых, как влечение друг к другу, да, может, человек хочет что-то экспериментировать, что-то вот такое вот сделать между вами, активировать, да, вот эти отношения близкие очень. С другой стороны, человек, может быть, хочет сделать подарок, как-то вот, ну, подкупить подарком, знаете, если это мужчина. Типа расположение вашего снискать с помощью злата-серебра, да. Ну, а для женщины, ну, она может соблазнять, и она может стать более привлекательной такой, что, чтобы задобрить, потому что она вновь как будто бы влюбилась. Вот, поэтому, в принципе, карта, с другой-то стороны, и неплохая. Есть ли между вами кармическая связь? Вот карма отношений – это колесница. Вы видите, колесница. А что такое колесница? Это движение вперед. Карма отношений у вас серьезная, очень серьезная. Что эти отношения, они должны вести вас обоих вперед в жизни, понимаете? Во-первых.
Во-вторых, люди, может быть, должны съехаться. Люди, может быть, должны вместе начать жить и переехать вместе. С другой стороны, карма этих отношений еще в том, что у вас должны быть общие цели. Люди с общими целями могут очень много и долго строить будущее свое, да? Строить жизнь, там, детей, да, вот дом, все. Но там, где им нравится, это свободные личности, которые стремятся в жизни к чему-то. Это очень сильная карма отношений, колесница. Мощь такая, да? Ну вот, если вы на мужчину гадаете, он ваш генерал. Это он должен быть вот колесничим, а вы вот в его повозке ехать. Но смотреть с ним в одну сторону. Если вы на женщину гадаете, вы тогда колесничий, вы генерал, да? Вы должны вперед толкать локомотив, этот паровоз отношений. Она должна идти за вами. Понимаете? Но я вам так скажу, вы оба лидеры все равно. Оба лидеры. Как вы связаны на уровне душ? Кто вы друг другу? Вот кто вы ему, да? Мир. Карта мир. Представляете? Вы для него целый мир. А он для вас, этот человек, он для вас, значит, лунная фея, жрица, да? Вот как интересно, вот кармически вы связаны, как вы связаны на уровне душ. Вы для него мир, вы для него опора, поддержка или для нее, да? Карта показывает выход на следующий уровень, на следующий цикл перерождений душ. То есть вот как вы стимулируете этого человека. Этот человек для вас жрица, лунная фея. Что это значит? Это значит, что человек стимулирует ваше развитие интуиции, способностей. Этот человек глубину стимулирует вашего сознания. То есть когда вы сознание даже соединяете с подсознанием, вы начинаете разбираться в себе, вы чувствуете себя больше. А еще для вас человек этот загадка, а загадку всегда хочется что? Разгадывать, да? То есть вы опираетесь друг на друга, и каждый свое вызывает вот друг в друге, да? Вы в этом человеке вызываете гармонию, счастье, успокоение. Он в вас раскрытие тайн, активацию способностей. Какая основная проблема отношений? Ну, вообще, по сути, умеренность, ангел, хранитель показывает, что отношения могут быть в какой-то период слишком размеренные, бытовые или затихать. Но при этом видно, что высшие силы сейчас взялись за отношения и исцеляют их активно. Карта показывает, да, что люди иногда могут заходить в тупик, застаивать эти отношения. Но высшие силы вовремя могут вмешиваться в отношения. И именно вот как живой водой окатили, да? То есть ангел сопровождает. Ангел сопровождает. Как повлиять на улучшение отношений? А вот видите, опять у вас эта карта суд возвращения домой, да? Возвращение домой. То есть нужно уметь что делать? Возвращаться, возвращать, звать, приглашать. Нужно научиться верить, что возрождение возможно в ваших отношениях. Вот что главное. То есть как повлиять на улучшение? Ну, встречать друг друга с распростертыми объятиями, как будто бы родители встречают блудного сына, который вернулся домой. Они по нему скучали. Почувствовать облегчение от того, что человек вот как будто возвращается, да? Вернуть энергию, вернуть отношения. Развитие отношений в ближайший год. Ух ты, учитель, иерофант. Это могут быть очень серьезные отношения в ближайший год. Если вы еще не в браке, у вас могут быть отношения брачные, союз. Как сказать, вы можете пожениться, вступить в брак. А если вы уже давно в браке, ну, конечно, это такие вот традиционные отношения. Люди поддерживают друг друга, люди верят в эти отношения, верят друг в друга, соблюдают традиции, соблюдают правила в отношениях, уважают друг друга. Очень сильная платоническая духовная связь. Хорошо. Совет ангелов и проводников для вас. Опять лунная фея вышла. Ну как, вот допустим, жрица, да? Что жрица несет в себе? Загадку, тайну. Если вы хотите простимулировать этого человека,
загадывайте загадки, загадывайте. Вот как вам интересно разгадывать его загадки и тайны, так и человеку может интересно быть, разгадать что-то, да? Карта также показывает какие-то необычные вещи. Посвящайте в эзотерику, рассказывайте мистические случаи, сны. Также расскажите что-то необычное, что происходило в вашем роду, в вашей жизни. Что-то, что очень интересует всегда и всех. Мистика, эзотерика, да. Может быть, какие-то странные происшествия в семье. Даже вот иногда чуть-чуть детектива можно включать в человеке, чтобы ему было интересно докопаться до чего-то. Вы знаете, это все очень интересно, вот когда даже в огороде что-то находят люди, вот при раскопках, или в лесу неподалеку от дома, там, да, если где-то дом у леса. И начинается, как сказать, ну, цепочка такая, как мистических событий, во-первых, а во-вторых, хочется раскрыть тайну этого предмета вот какого-то, да, когда ты находишь там, не знаю, может, осколок кружки или ключ или еще что-то. Вот тут то же самое. Понимаете, попробуйте вместе вот взять какой-то даже вот домашний предмет и обсудить его. Вы увидите, человека это заинтересует. Просто заинтересуйте его чем-то, чтобы ему было важно, что он вам даже помог найти информацию, понимаете? И отношения заиграют еще более новыми красками. Ну, вот такой ответ для вас сегодня. Вот такой расклад. Пишите, срезонировал или нет, понравилось или нет. И до новых встреч!